И всем привет, друзья, с вами, как всегда, я, Глеб, и сегодня мы с вами будем продолжать играть в МСМ. По плану у нас сегодня 4 монстра и обзор на новое обновление. Да, вышло опять обновление, ну а вы устраиваетесь поудобнее, мы поехали. Давайте сначала соберем денежки, а потом уже будем переходить к нашим монстрам. Так, интересно, что у нас здесь? Денежки. Кстати, в почтовый ящик давайте потом заглянем, а то, я думаю, можно в конце ролика посмотреть. Сейчас можно посмотреть на акции. Нет, акции нету. Это печально, то, что акции нету. Так, деньги птицы. Зачем-то. Так, остров воздуха. Здесь тоже, ребят, пока что никого у нас нету. Но скоро мы уже проберемся. Кстати, давайте попробуем подсылочку. Вдруг выведем его. Так. Ну, не получился. Ну, ничего, я все равно попытаюсь потом как-то его вывести, ребят. Да, ребят, мне вроде бы не прошло и неделя, а у меня опять уже новые монстры. Ну, потому что быстро их вывел, а у меня уже на следующую серию подготовлено один монстр. Я его вывел, так что, думаю, следующая серия не заставит себя долго ждать. Ух ты, и Карабас здесь я ждал. Так, остров Земли. Пока здесь у нас, ребят, никого не водится. Кстати, давайте попробуем, знаете кого? Жужука. Вдруг получится, реально. Так, Зеленка. Ну нет. Итак, ребят, мы уже подбираемся к нашему новому монстру. Мы уже подбираемся, и он очень крутой. Вроде бы как. Так, погнали. Давайте погромче сделай. Так, я вам не покажу, ребят. Вот, смотрите. Я не знаю, ну вроде бы как этот монстр очень крутой. Я не знаю, ну вроде бы как. Погнали. Да, ребят, это четырехэлементник, он очень крутой. Чехарда, значит. О, кстати, смотрите, я сейчас кое-кого еще вывожу. Чехарда, смотрите. Смотрите, сколько она места занимает. Так. Ребята, она много ест. Ну, как ты будешь петь? Так, ребят, вот. Вот сейчас слышно. Не, ну что я могу сказать? Он типа как будто из ноздрей у него лава вытекает. Так, давайте еще попробуем. Реально, ну слушайте, он дополняет песню хорошо. Так, опа. Спасибо за 3 этих. Так, здесь у нас остров света. Здесь у нас просто деньги. Так, и руднички. Так, вот у нас. Кстати, ребят, сегодня уже выйдет серия, которую вы очень ждете, по танчикам. Она выйдет где-то в 9 или 8. Наверное, в 9. Так, ты 250. Ну нет, ребят, мы его не сможем купить, хоть у меня и много. Да, не сможем. Ну, печально. Ладно, пойдемте на остров Псионики. Тоже собрать монетки. Если я не ошибаюсь, новенький монстр на острове Кости. Я не знаю, кто это. Я специально подготавливаю и не набираю в ютубе, чтобы там какой-то монстр. А то, чтобы самому узнавать, что это за монстр. А то нам еще очень много монстров. Хоть с каждым разом, ребят, у нас все сложнее и сложнее. Так. Ну, кстати, можно купить. А ну-ка, давайте взглянем на вот здесь. Вот, может, что-нибудь есть. Ребят! Редкая червнига! Мы этого ждали!
Она доступна. Так, ребят, я, наверное, скоро сделаю серию, как ее выведу. Мы это ждали. Так, ладно, перейдем к новому монстру. Вот, ребят, смотрите, у меня вот этот вот удудук вывелся. И мы его будем ждать на следующую серию. Вот новый монстр. Ну, ребят, редкая червнига. Возможно, я попытаюсь ее вывести и засниму про это ролик. Ну, а пока еще мы про это поговорим в конце ролика. Так, вот это у нас напевец. Смотрите. О, я даже не знаю, как объяснить, как он выглядит. Да, мы, ребят, у нас не хватает 12 миллионов. Ладно, давайте кого-нибудь уберем. Ну, например, кто он здесь? Нам не хватает одного места. Я думаю, нужно тебя убрать на пока что. Так. Ну, мы ее потом, ребят, 2 леса улучшится, и мы ее вернем. Так. Ну что, 5 будешь? Так. О! Ну, 5 будешь? Сейчас, ребят, ускорим. Когда она будет петь, но она все не поет. Ну, может быть, сейчас. Так, ребят, ну слушайте, вот это вот 3-й монстр мне очень понравился. Так, давайте, кого мы сейчас выбедим? Мы должны вывести Банжуя. Ребят, давайте напишем в комментариях, кого мне вывести. Вот напишите мне в комментариях, мне вывести Завяду или Банжуя. Вот напишите в комментариях. Давайте попробуем Завяду, потому что, мне кажется, она должна быть легче вроде бы как. Так, а у нас нету этого элемента. Сейчас все исправим. Ну, слушайте, ребят, вот это вот напевец отлично поет, по моему мнению. Прям очень хорошо. Он дополняет прям хорошо так песню. Так что, думаю, это очень хороший монстр. И думаю, мы его будем еще использовать. Так, пока вот так вот. Ну ладно, ребят, уже не надо ничего решать, потому что у нас сразу выбилась Завяда. Так что у нас уже еще один монстр. Только уже на другую. Ладно, пойдемте на остров Сахабуши. И здесь, ребят, бонусик, реклама. Так, ребят, ну что, готовы? Да блин, куда я зашел? Итак, и у нас новый Сахабуш в команде. Я отправился до Терномеха, и вот. И вроде бы как это тоже очень крутой монстр. Да, вот, он играет на барабанах, Сахабит. Так. Вот сюда тебя куда-нибудь. Ну, слушайте, ребята, он хорошо так. Ребята, он очень хорошо дополняет песню. Так. Что происходит, ребят? Ребят, вот я перезахожу и вижу вот это вот. Был Карельон. И вот, наконец-то, мы дождались полного сезона любви. Наконец-то. Так, вот, наконец-то. Ну, как вы поняли, ребят, он очень хорошо дополняет песню. Так что это очень хороший монстр, такой же, как и Чехарда, очень хороший. Так, ребят, ну у нас сейчас должны быть острова. И да, вроде бы это 3 монстра. Это 3 монстра. Здесь я пока, ребята, вот геоду обычную выведем, попытаемся. Отправим ее сюда.
Так, нам нужно, получается, сварливер. Вы... Что? Так, ребят, погодите, ребят, я не верю в это. Давайте вот просто... Я сейчас плакс вложу. Да блин. Так, ребят, да я не могу, боюсь. Называйте. Раз, два, три. Что это? О! Так, новый трехолемедник. Кто-то у нас. Так, ладно, ребят, выведу без вас. Я случайно улучшил это, ну, не извиняюсь. Ну, блин, смотрите. Что это? Не, ребят, давайте выведем милая пружина. Милая пружина. Вот так вот как-то это читается. Давайте в следующей серии. Но, ребят, это обновление реально масштабное. Редкая черника, которую мы искали на острове Эфира. Вот, правда, ребят, сейчас будет проблема выводить. Если мы плаксу нормально с вами не можем Ребят, мы с вами вывели споробей. Поздравляю. 1 день и 13 часов. Все, ребят, уже 2 новых монстра на новую серию. А возможно и 3, потому что вот это вот я милая, то есть как там этот, милая я пружина, то я думаю, то, что на следующую серию у нас уже будет 3 монстра. И они долго себя ждать не заждутся. Так, ладно, давайте остров Вублин. Здесь у нас последний. Вублин новый, да? Так. Смотрите. Вот просто посмотрите. Ну что ж, ребят, раз, два, три. Улитка. Ребят, даже немного похоже на эту раковицу. Будем ждать, когда она будет петь. Так, ребят, вот он начал петь. Похоже на раковицу, ну круто. Нормально. Ладно, ребят, давайте уже закончим это на финальном фончике. Ну, не закончим. Вот точнее продолжим, ведь у нас еще Колизей. Давайте сначала заглянем в почтовый ящик. О, 20 бреликов. Так, сезон любимый мы знаем. Вот, ребят. Еще какой-то улучшенный. Так. Ребят. Эпический лисакс. Ребят. Я в шоке, насколько он крутой. А где редкий лисакс? Офигеть! Он вообще топчик, друзья. Он топчик. Так. Нет, ну, ребят, это реально масштабное обновление. Ну вот просто. Это реально очень масштабное обновление. Здесь получается у нас сколько? 2, 5 монстров, 6, редкая червнига и эти. Очень много. Я в шоке. Шерстебель, кстати, красивый, ребят. Вот они. Эпический доступен. Кто ты? Костюмы. Вот много ты, маленький подсылщик. Это мы с вами знаем. Это мы тоже знаем. Ну, в общем, ребят, я этой обнове ставлю 10 из 10. Это однозначная десятка. Я бы даже увеличил бы. Ладно, ребят, думаю, можно пойти быстренько в Колизей. Пойти вот здесь какие-нибудь миссии. Вот, например, так. Вот, можно... Куда?
Вот у нас. Давайте попробуем вот здесь пройти. Поехали. А потом уже и все. Так, кстати, можно на иконочку себе что-нибудь поставить. Давай-ка вот тебя. Ой-ой, смотрите, акустива у нас довольно сильная ведь будет. Вот смотрите, сколько она наносит. Давайте, знаете, против тебя. Так, почти победила. Так, давайте оставим это на потом. Вот сюда тебя. Так, все. Блин, медумик, не убивай. Ой-ой-ой. Ребята, что я сюда нажал, блин. Ну ладно. Думаю, мы бы и так бы не победили. Так, давайте вот у нас сейчас придет наш проперборг, руки-палки. Я надеюсь, ты 600 сможешь нанести, а? Или ты сейчас умрешь? Нет, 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 ну, пожалуйста, братан, неси. Ну, почти. Ну, не знаю, наверное, мы уже не выиграем. Зерномех нас победит. Да. Походу, победит все-таки. Сколько у него хп-то? Так. Ну, у нас с первого удара снес. Ладно, ребят, я сейчас скачаю Усталоса, и за место Усталоса у нас, то есть за место Проперборга у нас будет Усталос, потому что я смотрел и говорят, что Проперборг, он вообще очень слабенький, так что думаю, уже можно и все. Так, ребят, ну что же, вот такая серия у нас вышла. У нас вышла обнова, и она очень крутая. Вот мне она, честно, очень сильно понравилась. Правда, акции нету на эпиков каких-нибудь там. А то мне надо на острове Холода выводить. Ведь где-то через месяц там должна выйти крутая серия по МСМ, где я очень крутого чела. А, кстати, ребят, да, 16 марта у нас выйдет совместный ролик с ютубером, и там у нас будет очень крутой ролик, так что ждите его, но он будет еще только через месяц. Так что вот так. Ну что ж, ребят, обнова получилась просто шикарно. Я ставлю ей отметочную 10. Ну и также мы с вами сегодня открыли 4 новых монстра. И, ну, извините то, что не 5. Ну, у нас же 4-лимитник его, блин. Я считаю то, что и Сахабуш довольно крутой. Думаю, все крутые, тем более мы вывели Завяду, мы вывели Споробей. Думаю, за это вы однозначно должны поставить лайк на это видео. Ну что ж, ребят, где-то через часика один выйдет видео про наш Hills of Steel. Очень крутое видео. Ну что ж, ребят, я надеюсь, вам понравилось это видео. Вы поставите свой лайкос. Ну а с вами был я, Глеб. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Огромное спасибо за 150 подписчиков. Ну и всем пока-пока.